Во сне был труп. Я не знаю эту девочку, но, видимо, она умрет. Олег, это все этот долбанный город. Здесь все с ума сходят. Когда мы уедем, все будет нормально. Я нашла девочку из сна. Я никуда не поеду, пока не помогу ей. 4 года назад какие-то преступники украли моих детей. А теперь притворяются мной, а вы их покрываете. В нашем городе и раньше дети пропадали. Стой! Где мой сын? В моих снах. И там еще много девочек. Мне страшно, мне нужна моя помощь. Я особенная, не такая, как все. Мне просто с детства снятся странные сны, в которых я вижу будущее. Чаще это просто какие-то загадки, которые мне потом еще приходится разгадывать. Алиса, нужно уходить отсюда!